Вот, и в принципе этот район, вот, значит, где мы были, это район знания, вот, это вот до центрального Адлера, до, скажем так, на такси, ну, если без пробок, кстати, пробки тоже там у них постоянно, и пробки нормальные, кто поедет на машине, имейте в виду, что пробки крайне затруднительно стали движение создавать. Вот, это, в принципе, недолго. Если без пробок, это буквально 5 минут. Вот. Если с пробками, то можно даже на полчаса, там, на 40 минут стрять точно. Вот, автобусы ходят, маршрутки, то есть такси вызывает, значит, по такси, самый дешевый такси, это Red такси, копейки стоит, то есть, допустим, с одного края, как вот нас везли в центральный Адлер, с нашего края, это обошлось 150 рублей, то Яндекс такси это 200 с копейкой. Вот, но Red такси очень часто нету машин, скажем, в каком-то округе, а Яндекс такси вот прям поголовно везде. То есть ты вызываешь, тебе Фуга через минуту уже поворачивает к вам. То есть Яндекс такси, в принципе, это тоже оптимально. Такси недорогое. Ездить на автобусе тоже все дешево, то есть тоже в рублях там 20, 30, 40 рублей. Вот. Если вам надо поехать, Роза Хутор и прочее, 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 вот, это нужно просто обязательно на ЖД вокзал, а оттуда на электричку Ласточка и уже по всем остальным краям. Только так. Вот, и по запаху, значит, вот этот запах, значит, район знания, там, походу, находятся честные сооружения, вот, и, значит, днем как-то это не очень заметно, даже не то, что заметно, а этого, в принципе, нету, но вечером, когда начинает уже немножко смеркаться, там уже темнеть, начинается вот этот запах сочетных сооружений, вот, и, повторяю, это район знания, но когда мы были на ЖД вокзале, я этот запах тоже учувствовал, может быть, конечно, это уже подсознательно что-нибудь такое бамс, вот, что это должен быть запах, вот, и это, в остальном, как бы, вот, в целом, в принципе, отдых может быть нормальный, посмотреть много чего есть, развлекания для детей, развлекаловок просто куча, вот, во-первых, Дина парк обязательно, вот, Дина парк обязательно надо сходить детей повозить, свозить, там динозавры сделаны искусственные, такие вот, очень интересно для них. Вот, океанариум 100% посетите. Вот дельфинариум вообще ни о чем, можно не тратить на это деньги. А вот океанариум это точно интересно, там целые выпуски по океанариуму, прям полный обзор от 4 фильмов, вообще досконально, что там есть. Вот, но это надо, вот детям будет обязательно сходить посмотреть, и детям, естественно, будет очень интересно покормить карпов из рук. Но руки опускать запрещает, вот, хотя я умудрился несколько раз и карпа прям вот из руки покормить, они прям домашние. Вот, 50 рублей стоит баночка покормить карпов, там немножко, одной будет мало, сразу говорю, что хитрее лучше брать сразу. 50 рублей, вот одна такая баночка стоит. Вот. Теперь, что у нас еще так остается? Ну вот мы сейчас возвращаемся в поезде, как раз принесли еду, вот, стоимость билета входит горячая пища, такая вот. Вот, в прошлый раз мы брали 2 с гречкой, 2 с рисом, рис с мясом и гречка с котлетой. И вот, сейчас принесли вообще прям горячие-горячие. Вот, там, в прошлый раз теплые были, а эти прям вообще горячие. Вот, вот такого размера она, вот, с ладонью со своей сравню. Вот. Ладонь у меня большая, вот такая. Вот, поэтому вот, вкусно. Котлета вкусная, что гречка, что рис не соленые. Поэтому, если что, соль с собой немножко возьмите, посольте. Вот. Ну, кто там боится, что у него с организмом что-то не то, соль категорически не приемлет, тому вообще классно. Вот, а вообще классная штука, вкусно. То есть вот реально вкусно. Вот, вот эти наборчики тоже все постоянно. Вот что туда ехали, что сюда, и попить. Вот такая водичка там есть в каждом. То есть у вас вот на каждого человека вот, сладость какая-то там и прочее, прочее. Одноразовые тапочки вот, всегда комплектуются на каждого, в нем и зубы почистить и так далее. То есть если вы что-то забыли, обязательно все это будет. Вот, ну в общем, поездка в принципе, как бы сказать, вот так. Да, вот что-то в этом духе. Вот. Я бы не сказал, что вот это был шикарный отдых, какой-то запоминающийся, какой-то напряженный. Вот. И ну, не знаю, ощущений не осталось. В прошлом году мы отдыхали в Крыму,
в Алуште были, это было вот так. Да, дети? Да. Все были в восторге. Вот. И у всех запоминаешься. Вот здесь никакого вообще. Съездили, посмотрели. Да, Эмоций никаких. Эмоций, да, не осталось. У нас эмоции, единственное, я говорю, вот осталось, наверное, это по тряпкам. Вот, потому что нам понравились там реально такие интересные, вот все, что можно было купить себе, вот поносить, вот это вот там есть, и просто интересные, классные вещи. Все остальное, монетки я себе там прикупил. Динопарк и океанариум. Вот, да, фактически вот так вот. Значит, вот в это время, в июле, вот, кто поедет, да, вот у нас отпуск был, сейчас мы возвращаемся, у нас 17 с 5 по 16 у нас был отдых. Вот, значит, в Сочи парке, где детям аттракционы, там уже полный завал вообще. То есть дети в очередях стоять не будут. То есть каждый аттракцион это куча, толпа народу. То есть дети стоят буквально там 5-10 минут и уходят играть там в песочнице или куда-нибудь еще. То есть их не заставишь уже ждать, стоять, пока эта очередь пройдет. Поэтому там очень много. Взрослые как дети. То есть им лишь бы покататься, а что там с детьми, там уже вот и так далее. Ну все остальное это понятное дело. Там кому надо там Роза подходить, поснимать, там интересного мало. Вот, на Красной Поляне это уже другая эпопея. Как бы. Вот, не знаю, вернемся или нет, но может быть мы приедем, но явно не сюда. То есть у нас намерения только такие. Это либо Дагомыс, это широкие большие чистые пляжи без волнорезов и народу поменьше. Вот, либо Меретинка. Вот, это два места, которые, наверное, наиболее лучшие для отдыха. Вот, центральный Сочи нет. Центральный Адлер это вообще нет. Там вообще песок, а там отмываться будешь каждый день. Там черный этот песок с мелкой галькой липучей. Мы просто вот походили по пляжу и уже отмывать надо было ноги идти, потому что невозможно от этого избавиться. И народу как селедок. Просто народу море. Море народу. То есть у нас Чкаловский пляж. Каждый отрезок от одного волнореза до другого это примерно от 200 до 250 человек. И вот представьте, вот такой вот пляж длиной где-то 500 метров. И вот это каждый участок, то есть там порядка там где-то 3000 человек. И вот только на одном. А это потом дальше фрегат, огонек, огонек 2. И вот это кошмар вообще просто. Вот. То есть народу очень много, десятками тысяч народу. То есть все приехали отдыхать, купаться. Плохо одно. Дельфинов нет. Явно они в этой воде жить не хотят. Вот, то есть одного мы видели, но крайне далеко. То есть ну, вообще по ценам, кстати говоря, по развлекалкам, там платное все, абсолютно все. Единственный бесплатный аттракцион, который мы посмотрели, это как белка прыгала по кустам и пыталась перегрызть канат, ну почти, кстати, уже наполовину перегрызла канат от батута. Это единственный бесплатный аттракцион был, все остальное платное. Да, косички, косички для девочек. Вот чего, если в Крыму это стоит 3500, да, афрокосичка именно, вот, то в Сочи это от 500 рублей. То есть 500, 1000, 1500 это самый максимум, просто самый максимум. Вот, сделать, например, рыбки, вот эти, которые вот объедают ножки ваши, там, чистят это значит 20 минут 250 рублей на человека. 20 минут 250 рублей. Теперь, что еще по этим? Столовый средний чек на человека 150-200 рублей. Вот, столовые почти все нормальные, но были, конечно, любимые столовые. Вот. То есть есть все. Суши, фигуши, выбор вообще всего, сладостей этих. Все нормальные ценники. В среднем цена, там, допустим, супа это от 50 до 70 рублей. То, по-моему, самая большая, которую я видел. Вот. Обычно 50-60 рублей. Вот. Второе, вот, в среднем получается где-то порядка 100 рублей. Компот 20-30 рублей. И вот, салат в районе 50-60 рублей, в зависимости от того, какой он. Все это абсолютно нормально. Вот, что там по услугам-то еще у нас? Да, аптек, кстати, огромное количество. И я уже... С учетом... Да, с учетом вот это все отравления, я теперь понимаю, почему их много. Есть дорогие, сразу первых попавшихся идти не надо, есть и подешевле. Рядышком, за да, углом. рядышком может совершенно быть совершенно дешевая аптека, поэтому, вот, поэтому если не хотите, ну, все равно это дороже, чем в Москве. Вот, поэтому если не хотите затратиться, лучше из Москвы купите. Вот. По сигаретам, кстати, тоже.
Если покупать сигареты, то это надо либо в Магните, либо в Пятерочке, вот, ну, если кто как бы еще курит там, потому что здесь все армянское какое-то, вот, и вообще непонятного качества. То есть, может, для них это нормально, вот, но я вообще не понял этого. То есть, это какая-то полная неоригинальность, что-то свое, наверное, традиционное. Вот. Кстати говоря, по торгашам, значит, очень много армян, грузин в основном, то есть вот, торгуют. Ну, конечно, русские тоже как бы, да, местные. Местные в основном большей частью занимаются, как я понял, это как раз барахло и эти сувениры. Вот. А вот что касается еды, почти все поголовные это вот либо армяне, либо грузины. Вот. Везде вы будете идти и прям практически через каждые метров, наверное, 100 вас будут приглашать вино попробовать. Они говорят вот так: вина, вино, домино, чача, коньяк, вино домашнее, вино холодный. Вот. Значит, сразу говорю, что такое вина, вино. Вы надо подумать, что это типа такая приговорка. На самом деле ничего подобного. Вина — это белое вино. Вино — это красное вино. Вот. Ну, чача, коньяк — это и так уже понятно. Значит, что касается вина. Вот все, кто вот так вот говорит, вот это все вино, это все липа. Вот. Это зука, так называемая, да, разбавленная в спирте. Вот, то есть вот это вот их вино. У кого-то хорошо разбавленное, у кого-то похуже разбавленное. Вот, и каждый будет говорить, что у него самое лучшее домашнее вино. То есть это полная бредятина. Вот, вообще они, видимо, никогда сами-то вина не пробовали, и поэтому уверены, что у них вкусное вино. Но те, кто делает вино сам и кто понимает, они, естественно, близко не подойдут. Вот, поэтому, если вино хотите покупать, у меня такое ощущение, что это надо куда-то в магазинах, если не хотите, чтобы вам плохо, тоже стало. В общем, надоедливо они с этим, это ужас, конечно. Коньяк. Вот. Коньяк это, вот что такое коньяк они продают? Это чача, крашеная под коньяк. Вот прям один в один. У нас соседи взяли коньяка, они такие раз так налили, их что-то не поняли, говорят, это чача, ну типа водка там под коньяк закрашена. Вот, в общем, короче, вот так вот. Это тоже липа. Вот. Хотя стоит небольших денег, вот, ну, естественно, бутылка вина. Причем, кстати, интересно, что у всех свое домашнее вино. Почему-то у всех одинакового абсолютно цвета, абсолютно одинакового цвета. И у всех в одинаковых бутылках разлито. То есть, ну как вот это может быть? Ну, естественно, никак. Вот, поэтому все это фигня полная. Вот. Вообще так, по забавам, в общем-то, все рассказал, по-моему. Что еще там у нас? По аттракционам, в принципе, тоже. Вот. Ну, по еде, как бы, в целом, там, по ценам по овощам, например, помидоры 150-180, это самые высокие цены. Спокойно можно покупать по 80 рублей помидоры. Вот. Там есть помидоры, у них, как правило, у всех в основном розовые, там местные такие маленькие, не культяпистые, вообще вкусные помидоры, вот местные именно. Вот. Огурцы тоже в эту цену примерно. Черешня, значит, чем ближе к морю, значит, тем дороже. Ну, 220, по-моему, это мы самый дорогой видели. Вот, в основном 200. А еще чуть подальше от моря отошел 150. То есть вот 150 это вот ниже, по-моему, не было черешни. Что желтая черешня, что обычная красная, 150 рублей. Вот, так что без проблем, как бы можно брать. Персики ни о чем. Не знаю, может кому как попадет. Персики полные. Абрикосы хорошие. Абрикосы не местные, абрикосы из Армении. Сразу говорю, случайно узнали. Вот, абрикосы сладкие, хорошие, вкусные. Черешня пойдет. Арбузы, вот честно, один взяли, вот поесть. Хороший вроде арбуз был, неплохой. Скажем так, Да. неплохой. По сравнению с астраханским, все равно ни один арбуз никогда не сравнится. Вот, кто бы ничего не говорил, там азербайджанцы, там эти. У азербайджанцев хорошие дыни. Но все равно у них арбузы лучше астраханских никогда ни у кого не будет. Вот. Все остальное, вот, арбузы, конечно, сейчас не время их, поэтому лучше, конечно, не рисковать. Вот. Но мы все равно взяли, поели, в принципе, нормально, никому плохо ничего не было. Все отлично. Ну, в общем, в принципе, все практически сказал. Если чего-то будет, еще можно будет, я напишу статьи в Яндекс.Дзене, и там, может быть, уже подробно, если я что-то упустил, я обязательно подчеркну. Вот. Ну, а ссылка на Яндекс.Дзен будет внизу, как бы сделана. Ну все, на этом спасибо. Всем удачи.